Мы попросили уразить кто что он. Ну, отказываться с Не хочет доказывает, что он действительно является пожалуйста. Я снимаю. Снимайте. Нет, для меня служебная машина не показатель, что за рулем этого автомобиля сидит в милиционер. А как вы считаете, а кто может за рулем сидеть Я, например, могу взять автомат Калашникова, застрелить трех милиционеров, одеться в их форму, сесть в автомобиль и ездить людей на деньги разводить. Не могу? Могу. вы ну, это знаете. Служебное удостоверение у данного сотрудника, якобы сотрудника присутствует. Не на должность. него можно взглянуть уже в который раз спрашивают? Оля. Ну, пускай не снимают. Не, пусть подсветят. Не снимают. Подсветите я вы, я просто прочитаю. Отойдите, пожалуйста. Так оно у вас просрочено. Денис Александрович, еще один просроченный. Мне ваши бумажки не интересуют, Это не является. Нет, это не является Все получается бумажку русский. меня это не интересует. Давайте, нам пожалуйста бумажку. Что? Нет. Что? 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 По поводу того, что человек, не имеющий удостоверения сотрудника милиции при себе, точнее, имеющий просроченное удостоверение, находится в служебном автомобиле. Макс, мы на игре, я тебе перезвоню, сейчас мы, я занят немножко. Давай. Александр! Александр! Денис, иди сюда. Значит, смотри. Вот этот вот старый, он просроченный. У него до 13 -го года удостоверение. У него есть какая-то бумага, что он может получать. Это его подробности. Он не, является, он не является сотрудником милиции. Он не является сотрудником милиции. Почитайте внимательно закон Украины милиции. Кто такой сотрудник милиции? Ну, я не сугубо сугубо нет, это да, я вас слушаю. Добрый день. Вечер точнее. Человек, что слышно Да, я понял. А, Может, да, знаю, находится в уже помещении, а не С нами и не вышло и, недоразумение. Том, Ситуация я вам объясняю следующую. Сотрудники ППС догнали транспортное средство. Опустим момент денег и тому подобное, подозревали водителя в состоянии наркотического опьянения. Не сделали ничего для того, чтобы присесть на нарушение, если бы на такое было и тому подобное. Далее выясняется, когда приехали уже мы, э, старший лейтенант не предъявляет удостоверения на протяжении получаса. Приехала второй автомобиль БАЗ. Старший лейтенант предъявил удостоверение, которое вдруг оказалось до 2013 -го года действительно. Какие выводы нам делать? Тем более до 2013 года. Тем более, что она просто прошлась не в прошлом прошлом. 13 год. Можно было DimaTorzok